История настоящей любви, которая не дает права выбора и полностью подчиняет влюбленных своей воле, навсегда соединяя судьбы. Именно эту счастливую и одновременно печальную историю показали создатели постановки «Двое». Бельцы посетил независимый театр «Мейт» с спектаклем «Двое». Нетипичный для Бельц спектакль без слов показали совершенно бесплатно для украинских беженцев и не только. Любой желающий мог посетить мероприятие. Режиссер постановки рассказал, что воплотить в реальность задумку было непросто. Во многом помогли партнеры и спонсоры. Spectacolul vorbește despre dragoste, despre adevărata dragoste, despre anume acest fenomen care nu are hotare și nu dezbină, ci dimpotrivă unește destine și abordează problema cea mai importantă care acum este destul de actuală, anume problema urii interetnice. Tehnologiile pe care le avem noi în Moldova nu ne permit să facem ceea ce îmi doresc eu personal. Dar într-un final noi am făcut un proiect foarte, foarte interesant, am găsit oricum soluții, cum să rezolvăm această fantezie pe care am avut-o eu și asta sigur că datorită partenerilor pe care îi avem. Менеджер театра «Мейт» считает, что отсутствие языкового барьера в представлениях – это большое преимущество. Мы единственный театр в Молдавии, независимый театр, который работает в пластическом жанре. То есть наши спектакли – это наше, наверное, преимущество в Молдавии. Мы работаем без языкового барьера, в жанре пластическом выражении, через действие, танец, пантомиму, акробатические трюки. Зрители рады инициативе приобщиться к искусству и разбавить приевшийся быт. Человеку вообще важно, чтобы где-то мероприятия какие-то посещать, что-то новое узнавать, полезное для себя и для окружающих. Очень важно, потому что если каждый день посвящать время только работе или только своим этим, то тяжело. Нужно иногда и посвящать чему-то другому, чему-то свободному, где ты чувствуешь себя свободно. Партнеры проекта считают, что подобные мероприятия помогают беженцам из Украины социализироваться и чувствовать себя как дома. Cel mai important este faptul că după fiecare spectacol are loc o discuție cu toți spectatorii, unde ei au ocazia să se exprime, să-și spună punctul de vedere, atât cei din Moldova, cât și refugiații vulnerabili din Ucraina. Iar după ce se termină aceste discuții, ei pot să se apropie la o pauză de cafea și să socializeze între ei, să discute, să schimbe păreri, impresii, poate contacte, poate se vor îndrăgosti cineva unul de altul, vor avea o istorie de dragoste. Презентация и реализация спектакля проходит в рамках проекта «Экстренная поддержка уязвимых беженцев из Украины», реализуемого Caritas Чехия при финансовой поддержке Европейского Союза.